Рассматриваем вслух максимально больше. Мы пройдемся по слабым местам двери, купленной в салоне дверей с премиальными замками, с премиальными цилиндрами. Цилиндр здесь постоянный, должен быть установлен мультилок с верхним сейфовым замком, как сказали в салоне дверей. С антисрезами против срезания болгарки. 95% таких дверей. Вот мы сегодня такую дверь разберем, как говорится, по кусочкам. По инструменту у нас полное раздолье начиная с самых мощных жиров, которые, я думаю, этой двери не стоит Народным инструментом, которым и пользуются в основном злодюшки, возьмем вот такую вот фомочку классику, классику жанра. Какой-то еще молоточек, что-то вот такого плана. Не будем идти путем там каких-то медицинских способов вскрытия, там что-то отрывать отверткой, броненакладку. Все. понятно, что это работает. Мы сегодня, повторяю, рассматриваем Взлом максимально быстрый, то есть максимально быстрым, максимально доступным набором инструментов. рассматриваем, насколько народная дверь с нотками премиальности, насколько она способна защитить жилье от квартирной кражи. Также усилена замковая, полноходный ремней Мы Сегодня мы проверим, насколько эффективны эти защиты.